Викуля, привет. Привет. Всем привет. Вы на канале Дочка Лапочка. Викуля, у тебя есть такой свисток интересный, да? Да. Ну-ка посвисти. Ой, как интересно. Маленькая птичка, да? Да. Лошадка. Ну, повернись сюда, покажи. Вот она какая маленькая лошадка. Туда заливается вода. И мы свистим. Свисти. Да. Из этого. Ну. Подольше посвисти. Много раза. Много раза. Даже птички услышали голос. Ну. Даже птички услышали голос. Вон там сидят. Чирикают, да? Да. Вот, так, Язычок. вот такая у нас свистулька. Ну, пойдем свистеть дальше. Пока, Вик. Пока. Типа, апельсин экран, так и